Москва весна, сухой асфальт шоссе. С ресниц махну остатки сна, кафе, возьму глиссе. Уют искусственный, стекло, мирская толчия. Сегодня солнышко, тепло, не глядя на меня. Бегут куда-то по делам прохожих лиц круги. Томится в пробке автохлам, машины утюги. Зачем, скажите мне, к чему? Куда вы все спешите? Да я вас право не пойму, не с вами я, простите. Я нынче склонен наблюдать, как хоровод вселенной на сколько-то раз могет поднять холодной в кофе пеной. И солнце зайчики ярчат в витринах магазинов, и голуби опять голдят, свои клюва разинув, а по бульварам, по щелям шныряют воробьишки, скользят тенями по дворам невидимые мышки. Гиганты каменных домов застыли истуканы, у жизни множество углов, дела, задачи, планы, а над всем этим утро свет и свежий воздух томный. Официант, кафе, буфет, глиссе допил уж, скромный. Сегодня мой заказ и счет, подай мне, что ли, дружище, пора идти, весна зовет. Оставь себе ту тысячу, не надо сдачи, говорю, пусть будет все на чай. Ты молодец, благодарю. Ну ладно, друг, бывай.